Я усталым таким еще не был. В эту серую морось и слизь мне приснилось рязанское небо и моя непутевая жизнь. Много женщин меня любило, да и сам я любил не одно. Не от этого ль темная сила приучила меня к вину? Бесконечные пьяные ночи и в разгуле тоска не вперь, ни с того ли глаза мне точит, словно синие листья червь. Не больна мне ничья измена, и не радует легкость побед. Тех волос золотое сено превращается в серый цвет. Превращается в пепел и воды, когда цедит осенняя муть. Мне не жаль вас, прошедшие годы. Ничего не хочу вернуть. Я устал себя мучить бесцельно и с улыбкою странной лица. Полюбил я носить в легком теле тихий свет и покой мертвеца. И теперь даже стало не тяжко ковылять из притона в притон, как в смирительную рубашку. Мы природу берем в бетон. И во мне вот под тем же законом умеряется бешеный пыл. Но и все ж отношусь я с поклоном тем полям, что когда-то любил, в те края, где я рос под кленом, где резвился на желтой траве, шлю привет воробьям и воронам, и рыдающей в ночь сове. Я кричу им в весенние дали, птицы милые, в синюю дрожь передайте, что я отскандалил. Пусть хоть ветер теперь начинает под микитки дубасить рожь. Сергей Есенин.